Нам всем кажется, что если, не скрою, и мне иногда так кажется, что если навести твердый порядок жесткой рукой, то всем нам станет жить лучше, комфортнее и безопаснее. На самом деле, эта комфортность очень быстро пройдет, потому что эта жесткая рука начнет нас очень быстро душить. И мы это мгновенно ощутим на себе и на членах своих семей. Только в условиях демократической системы, когда сотрудники правоохранительных органов, как бы мы их ни называли, КГБ, МВД, НКВД, как угодно, когда они знают, что завтра либо через год может произойти смена политического руководства в стране, в регионе или в городе, с них спросят, а как вы выполняли законы той страны, в которой вы живете? И что вы делали с гражданами, в отношении которых у вас есть властные полномочия? Первый президентский срок Владимира Путина – это очень бурное и динамичное время в истории нашей страны. Пропагандистская машина тщательно пытается мифологизировать этот период истории. Простой обыватель, поверхностно услышавший что-либо об этом периоде, не вникая в детали, скорее всего построит неправильную картину восприятия тогдашних событий. Как добрый президент Путин пришел к власти и установил в стране порядок и процветание после лихих 90-х, лично подняв экономику, выплатив всем хорошие зарплаты и посадив всех бандитов. Но в этом фильме я детально разобрал историю первого президентского срока Владимира Путина и правдиво изложил происходящие тогда события, основываясь исключительно на фактах и реальном положении вещей. Всем приятного просмотра. 9 августа 1999 года президент Ельцин назначил директора ФСБ Владимира Путина первым заместителем и исполняющим обязанности председателя правительства Российской Федерации вместо Сергея Степашина. До руководства ФСБ Путин был заместителем мэра Санкт-Петербурга Собчака. На этом посту он часто был героем коррупционных скандалов и расследований, а также был хорошим подручным в мэрии, способным решать вопросы местных бандитов. 16 августа 1999 года депутаты Государственной Думы утвердили человека с такой репутацией премьер-министром России. В своем обращении по этому поводу Ельцин назвал Путина своим преемником на посту президента. Это секретарь Совета Безопасности, директор ФСБ Владимир Владимирович Путин. 31 декабря того же года Ельцин уходит в отставку. Исполняющим обязанности президента до вступления в должность избранного становится Владимир Путин. На президентских выборах 26 марта 2000 года Путин одержал победу в первом туре, набрав 51,95% голосов, а спустя 1,5 месяца вступил в должность президента. Мы будем преследовать террористов везде. В аэропорту, значит, вы уж меня извините, в туалете поймаем и в сортире их замочим. К марту 2000 года в ходе военной операции в Чечне федеральные войска заняли Грозный и уничтожили основные группировки боевиков, взяв под контроль территорию Чечни. С тех пор вооруженный конфликт перешел в повстанческую фазу. В январе 2001 года Путин подписал указ о мерах по борьбе с терроризмом на территории Северо-Кавказского региона Российской Федерации, постановив создать оперативный штаб по управлению контртеррористическими операциями на территории региона. В ведении второй чеченской кампании применялась давно уже устаревшая тактика Великой Отечественной войны, заключавшаяся в умелом использовании государственной армии своего преимущества в ряде компонентов боевой мощи. В случае Чечни это было далеко не целесообразно. В ходе этой тактики подвергались бомбардировке мирные жители, существовало мародерство и фильтрационные лагеря. 23 октября 2002 года в 21:05 по московскому времени к зданию театрального центра на Дубровке подъехали 3 микроавтобуса, из которых выскочили вооруженные люди в камуфляже и вбежали в здание ДК. На сцену, где в это время находились 8 артистов, вышел вооруженный автоматом человек и приказал актерам спуститься со сцены в зал, сделав несколько выстрелов вверх. Террористы объявили всех зрителей и работников театра заложниками, но не выдвинули своих требований. Они рассредоточились по залу и приступили к его минированию. Собранные в зале заложники длительное время оставались без пищи и воды. Террористы приносили им лишь найденные в буфете минеральную воду и жевательную резинку. Через час к зданию центра на Дубровке стягиваются усиленные наряды милиции, сотрудники ОМОНа и СОБРа, а также журналисты крупнейших телекомпаний. Поступает информация о захвате здания отрядом чеченских боевиков во главе с Мавсаром Бараевым. Среди террористов есть и женщины. Около 2 дней после этого длились переговоры видных российских политических деятелей, журналистов, а также деятелей культуры с боевиками. Террористы пригласили на переговоры в том числе Бориса Немцова и Юрия Лужкова, но их не пустили в здание. По словам самого Немцова, решение о недопуске было принято по воле Путина, который опасался резкого роста популярности политиков после успешных переговоров. Было принято решение в результате наших контактов в телефонах, что я пойду на переговоры. И тут позвонил Путин. Лично? Да.
и сказал, что пусть кто угодно ходит, а вы с Лужковым не ходите. Без объяснения причины. Я пошел в Кремль после этого, задал вопрос, а почему нас с Лужковым Путин не хотел? Ответ Волошина был гениальный. Он сказал, Путин следил за твоим рейтингом и Лужковым, и он у вас очень сильно рос. 26 октября в 5 утра начинается штурм здания силами специального подразделения «Альфа» и «Вымпела». Бойцы гасят прожекторы, освещавшие театральный центр, а в зрительный зал подается усыпляющий газ. В ходе операции террористы были убиты. Только лишь после этого спецназовцы начинают эвакуацию отравленных усыпляющим газом заложников. Их выносят на улицу и попросту складывают на ступеньках. Лишь часть из них удается отвезти на машинах скорой помощи. Подавляющее же большинство людей было посажено в обычные автобусы, которые поехали в больницу. Операция по эвакуации заложников показала чудовищный непрофессионализм спецслужб. Действия президента в этой ситуации тоже не радуют. Насколько нужно быть аморальным человеком, чтобы не допускать приглашенных на переговоры с террористами людей, тем самым, кстати, тормозив спецоперацию по спасению заложников, ради стабильности своего президентского рейтинга. 5 октября 2003 года Ахмад Кадыров был избран президентом Чеченской Республики, набрав 80,84% голосов избирателей. Спустя 2 недели вступил в должность. С 2000 по 2003 год он занимал должность главы администрации региона. Время его президентства не запомнилось ничем примечательным, так как длилось всего 7 месяцев. Утром 9 мая 2004 года Ахмад Кадыров и представители высшего руководства Чечни собрались на трибуне для почетных гостей на стадионе «Динамо» в Грозном, где проходил концерт по случаю Дня Победы. Но во время концерта произошел теракт. На центральной трибуне стадиона сработало взрывчатое устройство. Оно убило самого Кадырова и еще 6 человек, находящихся рядом с ним. Более 50 человек получили ранения. Как вы относитесь к возможности увеличения срока президентских полномочий и к возможности избираться на этот пост 3 и более раз? Я отношусь к этому отрицательно. Первая крупная реформа в конституционно-политической системе страны произошла всего спустя 6 дней после вступления Путина в должность президента. Тогда он подписал указ о введении федеральных округов. Так, между президентом и главами регионов появилась новая должность – полномочный представитель президента в федеральном округе. Эта должность находится выше руководителей субъектов федерации. В результате этой реформы регионы еще больше отдалились от центра, соответственно, от принятия решений. 12 августа 2000 года на борту российского атомного подводного ракетоносного крейсера «Курск» произошли взрывы, при которых погибло 118 человек. 23 человека выжили после взрыва и пробовали позвать на помощь. Спасателям не удалось вызволить матросов из затонувшей подлодки, и они погибли. Эта катастрофа прекрасно показала чудовищную неготовность и безалаберность российских вооруженных сил в предотвращении такого рода катастроф. И даже при таких обстоятельствах официальные источники далеко не сразу сообщили о катастрофе. Спасательная операция началась лишь спустя сутки, 13 августа в 18:30. Это иллюстрирует склонность президента к сокрытию всего неугодного и порочащего его честь. После этого Сергей Доренко в своей авторской программе на НТВ рассказал про сложившуюся ситуацию и объяснил, как все было на самом деле. Главный вывод в том, что власть не уважает нас всех, поэтому лжет. И главное, власть обращается с нами так, только исключительно потому, что мы это позволяем. Вскоре Доренко был уволен с НТВ, а его авторская программа была закрыта. В августе 2000 года началась реформа формирования Совета Федерации, закончившаяся в 2002 году. Она фактически лишила губернаторов регионов контроля над Советом Федерации. Если раньше, к примеру, оппозиционный губернатор мог спокойно оспаривать или даже отменять предложение президента в Совете Федерации, то отныне рассмотрение какого-либо президентского указа Верхней Палатой Российского парламента стало чистой формальностью. 27 августа 2000 года в 17:00 по московскому времени на Останкинской телебашне Москвы произошел сильный пожар. Очаг возгорания был на 460-метровой высоте. Там полностью сгорели 3 этажа. Во время пожара от высокой температуры лопнули 120 из 150 тросов, обеспечивающих преднапряжение бетонной конструкции башни. Но, вопреки обоснованным опасениям, здание устояло. Этот пожар стал одной из крупнейших техногенных катастроф, произошедших в России после распада СССР. Окончательно ликвидировать возгорание удалось только к вечеру 28 августа, а 29 августа началось восстановление телесигнала. В отличие от взрывов на атомной подводной лодке «Курск», пожар на Останкинской телебашне власти скрывать не стали и работать начали сразу, а не спустя, пару дней. Стоит понимать, что телебашня находится в Москве, и просто так информацию о пожаре на ней не скроешь. К тому же действовать нужно было оперативно, чтобы успеть потушить возгорание до того, как лопнул бы еще десяток держащих бетонную конструкцию тросов. В таком случае телебашня могла бы просто упасть, тогда катастрофа была бы гораздо значимее и принесла бы гораздо больше ущерба.
Помните, буквально минуту назад я рассказывал вам о закрытии программы Доренко, в которой освещалась правда про катастрофу на подлодке «Курск». Так вот, следующая волна рейда на свободные средства массовой информации началась уже в 2001 году. НТВ был одним из самых свободных телеканалов на тогдашнем российском телевидении. Часто там расследовалась коррупция в высших эшелонах власти, правдиво освещались события в стране, без какой-либо пропагандистской подоплеки. Выступали люди совершенно разных взглядов и принципов. Можете ли вы себе представить, чтобы сейчас, в 2021 году, на главном телеканале страны шло расследование, например, о дворце Путина в Геленджике, о монополизации «Газпромом» российского нефтяного рынка или о каких-нибудь махинациях власти по подавлению участия народа в управлении страной? Конечно, сейчас себе такое представить просто невозможно. Существование крупного свободного средства массовой информации, так еще и самым большим охватом зрителей, просто неприемлем для построения информационной автократии. 29 января 2001 года президент Путин встретился с самыми известными журналистами и ведущими передач НТВ. На этой встрече Владимир Владимирович поставил условия для дальнейшего сохранения телеканала. Прекращение журналистских расследований о коррупции в Кремле, изменение информационной политики по освещению Второй Чеченской войны и исчезновение персонажа Путин из развлекательной программы «Куклы». Когда глава государства понял, что журналисты просто так ему не продадутся и не будут идти на такие откровенно глупые шаги, он начал путь по ликвидации независимого НТВ. Несмотря на широкую акцию поддержки журналистского состава телеканала и проведение довольно крупного митинга в 20 тысяч человек в защиту телекомпании на Пушкинской площади, НТВ не удалось спасти. В ночь с 13 на 14 апреля 2001 года произошел силовой захват и национализация телеканала властью. Представители «Газпрома» заменили охрану на занимаемом НТВ 8-м этаже и аннулировали старые пропуска, допустив в помещение только признавших новое руководство телеканала сотрудников. В июле 2001 года принимается закон о политических партиях, устанавливающий минимальную численность партий в 10 тысяч человек. Этот закон сильно ударил по малочисленным политическим объединениям и дал толчок к созданию больших и монополистских. В декабре 2001 года путем объединения партий «Единство» и «Отечество. Вся Россия» была создана «Единая Россия». Она представляла интересы президента везде, куда проходила, и в итоге стала новой партией власти. В декабре 2003 года по итогам выборов в Государственную Думу «Единая Россия» получила большинство голосов. После победы на выборах и принятия в свой состав большинства независимых депутатов, прошедших по одномандатным округам, всех депутатов однородной партии и перебежчиков из других партий, «Единая Россия» получила конституционное большинство в Госдуме. Впоследствии партия власти всегда одерживала победу на выборах в Госдуму, получая либо простое, либо конституционное большинство, что позволяло ей при голосовании уверенно преодолевать сопротивление тогда еще оппозиционных партий. 1 июля 2002 года вступил в силу новый уголовно-процессуальный кодекс РФ, существенно расширивший полномочия защитника. Подозреваемым разрешается общение с адвокатом наедине и без ограничения количества встреч. В случае отсутствия у подозреваемого средств на оплату услуг адвоката, он должен быть предоставлен за счет государства. В соответствии с требованиями судебной реформы отменяется несменяемость и пожизненное назначение судей. Так, судьи теперь назначаются первоначально на 3 года и могут быть отстранены от исполнения обязанностей по решению квалификационной комиссии. Для сравнения, в США судьи назначаются пожизненно и могут быть смещены только Конгрессом по процедуре импичмента. Возможно, судебная реформа в России 2002 года является одной из немногих позитивных изменений, сделанных властью в период правления Владимира Путина. Начиная с 2003 года в России произошло объединение нескольких субъектов федерации. Процесс объединения регионов в первую очередь затронул сложносоставные субъекты, то есть края и области с входящими в их состав автономными округами. В результате объединения, по сути включения автономных округов в состав краев и областей, в 2003-2008 годах число субъектов федерации сократилось с 89 до 83, а также прекратили самостоятельное существование 6 из 10 автономных округов, а 3 области – Пермская, Камчатская и Читинская – сменили название на края Пермский, Камчатский и Забайкальский соответственно. Сергей Николаевич Юшенков был известным политиком как позднего СССР, так и Российской Федерации. С марта 1990 по январь 1993 года он заседал в Верховном Совете РСФСР. В 1992-1994 годах являлся президентом Фонда поддержки демократических преобразований в России. Также был депутатом Государственной Думы 1, 2 и 3 созывов, а в 3-й созыв избирался от Союза правых сил. В 2000 году основал свою партию под названием «Либеральная Россия». Через 2 года сам Юшенков и его соратники, представляющие руководство новой партии, покинули фракцию «Союз правых сил» в Госдуме. Свое решение они обосновали невозможностью далее находиться в составе фракции, в целом поддерживающей проводимую руководством страны политику на фактическое построение полицейско-бюрократического режима в России.
После этого Юшенков начал вести активную оппозиционную деятельность. Писал статьи и книги. Провез в Россию 900 кассет с записью фильма «Покушение на Россию», в котором рассказывалась версия о якобы причастности ФСБ к взрывам жилых домов в России осенью 1999 года. 17 апреля 2003 года Сергей Николаевич был убит около собственного дома в Москве. В него выстрелили трижды из пистолета Макарова с глушителем. Оружие было найдено брошенным. Исполнители этого громкого политического убийства были найдены сразу, но вот заказчик до сих пор почему-то не осужден, хотя его имя точно знает вся страна. 19 февраля 2003 года на встрече представителей крупного бизнеса с президентом России Михаил Ходорковский обвинил в коррупции государственную компанию «Роснефть», приведя в пример покупку небольшой нефтяной компании «Северная нефть» за баснословную по тем временам сумму в $600 миллионов. В ответ Путин напомнил Ходорковскому, что ЮКОС имел проблемы с налогами, хотя и не уточнил какие, и поинтересовался, как нефтяная компания получила сверхзапасы. Открытое разоблачение коррупции в госкомпании «Роснефть», о котором было сказано прямо на встрече с президентом, стало последней каплей к появлению дела ЮКОСа. Помимо этого, очень важной причиной начавшегося конфликта стало недовольство Путина финансированием Ходорковским и другими акционерами нефтедобывающей компании российских оппозиционных партий, таких как «Яблоко» или «Союз правых сил». Через 2 недели в отношении ряда сотрудников ЮКОСа было возбуждено уголовное дело, которое Ходорковский оценивал как политически мотивированное. Впоследствии оно начало разрастаться и распространилось летом на Платона Лебедева, а осенью 2003 года и на самого Ходорковского. В 2005 году руководитель компании был приговорен к 9 годам лишения свободы с отбыванием наказания в колонии в Красноармейской Чеченской области. Это дело вызвало широкий общественный резонанс как в России, так и за рубежом. Юрий Петрович Щекочихин начал свою политическую карьеру в 1990 году, когда был избран народным депутатом СССР. Также избирался во 2-й и 3-й созывы Госдумы от партии «Яблоко». В этих созывах занимал должность заместителя председателя Комитета по безопасности. В конце 1990-х, начале 2000-х годов писал журналистские расследования о коррупции и отмывании денег в высших эшелонах власти. Незадолго до своей смерти в 2002-2003 годах был членом общественной комиссии по расследованию обстоятельств взрывов домов в Москве и Волгодонске и проведения учений в городе Рязани в сентябре 1999 года под руководством Сергея Ковалева. 3 июля 2003 года скончался после скоротечной болезни в возрасте 53 лет. Спустя 7 лет, в сентябре 2010 года, Следственный комитет Российской Федерации возобновил расследование уголовного дела по факту смерти Щекочихина в связи с поступившими в распоряжение следствия новыми данными, требующими проведения дополнительных следственных действий. Однако расследование было прекращено якобы в связи с отсутствием события преступления. Коллектив «Новой газеты» не согласился с официальной версией смерти журналиста. Так, в день десятилетия с момента его гибели, в июле 2013 года, в газете была опубликована статья с результатами параллельного расследования. Также «Новая газета» объявила премию за существенную информацию, которая поможет расследовать смерть Юрия Петровича Щекочихина. Выборы в Государственную Думу Федерального собрания России 4-го созыва состоялись 7 декабря 2003 года. При пропорциональных выборах половина депутатов преодолели 4 списка. Единая Россия, суммарно набравшая 223 места в парламенте, КПРФ, набравшая 52 места, Родина, которая набрала 37 мест, и ЛДПР, набравшая 36 мест. На этих выборах впервые использовалась технология так называемого паровоза, при которой выдвигалось известное лицо с высокой узнаваемостью, которое заведомо не собиралось работать депутатом и сразу после выборов отказывалось от мандата. Всего после выборов отказались от мандатов 38 кандидатов, 37 от «Единой России» и 1 от КПРФ. Наблюдатели ОБСЕ оценили выборы как, цитирую, «свободные, но несправедливые». Представитель делегации ОБСЕ Брюс Джордж отметил, что не были соблюдены множество обязательств перед ОБСЕ и Советом Европы, а также многие стандарты демократических и свободных выборов. Среди нареканий были отмечены вопросы по соблюдению тайны голосования и перекос на государственном телевидении в пользу одной партии. КПРФ и Яблоко оспорили результаты выборов в Верховном суде, который отклонил их жалобу. Затем эти партии, а также ряд физических лиц, обжаловали действия российских властей в Европейском суде по правам человека, но в 2012 году их жалоба была отклонена. 24 февраля 2004 года президент Путин отправил правительство под председательством Михаила Касьянова в отставку. Для этого есть, по крайней мере, 2 причины. Политическая и вторая – административно-организационная. Именно исходя из этих соображений, я и принял решение об отставке правительства перед выборами. Несмотря на небольшую свободу действий из-за нарастающего авторитарного режима Путина, это правительство оказалось самым продуктивным за всю историю постсоветской России, благодаря росту экономики. Об экономических реформах и нововведениях касьяновского правительства мы еще подробно поговорим позже. Но самое показательное, что все эти успехи были достигнуты при средней цене нефти в районе $25 за баррель.
Касьянов был первым и последним премьер-министром России, который смог спокойно оспаривать и критиковать решения президента, а также вступал с ним в прямые конфликты. Он неоднократно заявлял о намерении участвовать в президентских выборах 2004 года и выдвигаться там как противник Путина и его политики по установлению авторитарного режима. После увольнения с поста премьера Касьянов окончательно перешел в оппозицию Путину. Да и фамилии у них какие-то странноватые. Ковальчук, Ротенберг, Тимченко. Типичные москали. Для кадровой политики при Путине было характерно назначение на ответственные посты и правлениях ведущих российских корпораций, его многочисленных бывших соучеников по университету, коллег по работе в бывшем Ленинграде и вообще представителей питерской команды. Например, руководителем администрации президента с 2003 по 2005 год был Дмитрий Анатольевич Медведев, ближайший соратник Путина и его коллега по работе в мэрии Санкт-Петербурга в первой половине 90-х годов. А в 2008 году Медведев и вовсе стал преемником Путина на посту президента. Считаю, что для современного мира однополярная модель не только неприемлема, но и вообще невозможна. 16 июля 2001 года в Москве президентом России Владимиром Путиным и председателем КНР Цзядзе-Минем был подписан российско-китайский договор о добрососедстве, дружбе и сотрудничестве. Он рассчитан на 20 лет с автоматическим продлением срока действия на 5 лет, если ни одна из сторон не выразит намерение отказаться от соглашения. Договор состоит из 25 статей, которые охватывают различные сферы российско-китайских отношений. Им предусмотрено развитие сотрудничества двух стран в важнейших сферах и областях. Государства намерены сотрудничать в борьбе с терроризмом, сепаратизмом и экстремизмом, а также подтверждают, что не будут применять первыми друг против друга ядерное оружие. Хотя в тексте договора подчеркивается, что он не направлен против третьих стран, наблюдатели отмечают, что Россия и Китай опасаются усиления влияния США со стремлением последних принизить значение ООН. С 15 по 17 июля 2006 года в Санкт-Петербурге произошел 32-й саммит Большой Восьмерки, на котором впервые председательствовала Российская Федерация. Участникам был оказан теплый дружественный прием и все необходимые условия для плодотворной работы. Помимо глав стран-участниц, саммит принял руководителей еще более чем 30 государств и порядка 3000 журналистов. В ходе встречи главы государств обсудили ядерную проблематику, ситуацию в Иране, здравоохранение и Ближний Восток. По итогу были изданы десятки важнейших документов, определившие конкретные решения насущных мировых проблем. Но мощный рывок вышеназванных традиционно сильных для страны областях – это наш шанс использовать их как локомотив развития. В 2000-2002 годах правительство Касьянова разработало проект налоговой реформы. Она представляла собой введение плоской шкалы подоходного налога, унификацию косвенных платежей, а также уменьшение процента на доходы и прибыль. Раньше никакой внятной налоговой системы просто не существовало. Были особые налоги по отраслям, видам налогоплательщиков и так далее, а вся налоговая отчетность была невероятно раздута. Сложность и запутанность документации с одной стороны облегчали уклонение от налогов, а с другой создавали условия для произвола недобросовестных работников налоговой службы, порождая коррупцию. Однако в ходе реформы снизились ставки налогообложения, что стимулировало людей платить налоги, а не прятаться от них. Предельная ставка налога для физических лиц была снижена с 30% до 13%, а налога на прибыль с 35% до 34%. Поступления в бюджет подоходного налога после реформы существенно возросли. Не зря налоговую реформу 2000-2002 годов эксперты называют одной из самых успешных реформ правительства Касьянова. В апреле 2001 года правительством России было начато проведение банковской реформы. До реформы банковская система страны была слаборазвитой и неэффективной, с низкой защищенностью прав вкладчиков. Также ее отличала значительная доля госучастия и монопольное положение ряда банков. Из-за этого доверие населения к банкам было низким, а сектора кредитных операций и частных вкладов – слаборазвитыми. Основными пунктами реформы стали либерализация банковских акций, введение системы гарантирования банковских вкладов, приватизация ряда российских банков, в том числе ВТБ и Сбербанка, а также ужесточение требований к достаточности их капитала. В ходе реформы было достигнуто увеличение капитализации российских банков, повысилась их открытость и прозрачность, а также доверие к ним со стороны населения и компаний. В сентябре 2001 года Государственной Думой был принят новый земельный кодекс РФ, который закрепил право собственности на землю, кроме земель сельхозначения, и определил механизм ее купли-продажи. В июле 2002 года Путиным был подписан федеральный закон об обороте земель сельскохозяйственного значения, который санкционировал куплю-продажу и земель сельскохозяйственного назначения. С 1 января 2002 года была запущена пенсионная реформа, обозначившая уход от распределительной к распределительно-накопительной системе. Целью реформы было увеличение размеров пенсий за счет инвестирования в них части пенсионных отчислений и обеспечение реальной зависимости размеров пенсий от заработной платы работника. А также была запущена индексация пенсий в соответствии с инфляцией.
Благодаря описанным выше реформам и в целом работе правительства под председательством Касьянова, в России начала нулевых начался бурный экономический рост. С 2000 по 2004 год среднегодовые темпы роста ВВП России составили 6,8%. Всего ВВП страны в 1999-2000 годах вырос на 38%. Это способствовало быстрому росту доходов населения. Зарплаты начали расти со средним темпом в 20% в год. Количество бедных в стране уменьшилось с 42 миллионов в 2000 до 24 миллионов в 2004 году. Золотовалютные резервы Центрального банка возросли от 33 миллиардов долларов до 87 миллиардов. Бюджеты страны в эти годы исполнялись без дефицита при средней цене на нефть в 20-25 долларов за баррель. В этом фильме мы детально разобрали историю России в период первого срока президентства Владимира Владимировича Путина. Главная цель этого видео, чтобы люди знали новейшую историю своей страны такой, какая она есть на самом деле, без пропаганды и откровенного вранья. Если вы проявите большую активность под этим видео, то я выпущу разбор второго путинского президентского срока. Уж поверьте, там тоже много чего интересного. Ну а на этом я с вами прощаюсь. Всем пока и до новых видео. Кто как обзывается, тот так и называется.